Привет! И в этом видео я покажу, как из такой бледной поганки я постепенно буду превращаться в нормальную приличную женщину. В прикорневую зону волос я наношу фиксирующий спрей Осис. Хотите идеальную стрижку, но боитесь ошибиться? Я подберу форму и цвет, которые подойдут именно вашему лицу и структуре волос по фото. Учту все: густоту, тонкость и ваш природный стиль. Ваше преображение начинается здесь. Ссылка на экспресс-консультацию в описании. Прочесываю волосы и фиксирую их у корней зажимами. Пока я буду делать макияж, у меня получится естественный объем от корней. Спрей Осис придает волосам некую жесткость, актуально для тонких мягких волос. Тем временем на лицо я наношу пептидный осветляющий тонер, а поверх наношу коллагеновый увлажняющий крем. Подождала примерно 5 минут, пока он полностью впитается. Дальше наношу вот такое тональное средство от Стеллари в оттенке песочно-бежевый 03. Совсем немного. Ложится он тонким слоем, хорошо перекрывает, в морщинки не скатывается. Спонжиком добавляю немного контуринга на свои нежелательные выпуклости, чтобы создать в этих зонах тени и немножечко их скрыть. Дальше буду использовать карандаш-консилер. Я немножечко улыбаюсь, чтобы тени под глазами стали более заметными, и именно на них я наношу консилер. Знаю, что многие блогеры и визажисты учат наносить консилер во внутренние и во внешние уголки глаз, но это часто не работает. Такой способ не всем подходит. Консилер мы используем точечно, индивидуально, на впадинах, там, где хотим высветлить, вытянуть тень. Дальше пальчиком вот таким образом я это все взбиваю в кожу и затем фиксирую результат пудрой праймера от корейского бренда Vanilla Go. И на щечки, яблочки, даже чуть выше наношу румяна сухие, а также немного под брови и на зону губ. Аккуратно прорисовываю волоски на своих лысых бровях и растушевываю их щеточкой. Карандаш у меня коричневый. Я стараюсь выбирать под цвет тона прикорневой зоны у волос, но максимум на 1 тон темнее. Так будет смотреться более гармонично. Прокрасила межресничку, на веки нанесла праймер и буду рисовать стрелки гелевой подводкой для бровей и плоской кисточкой. Включаю стрелку при открытом глазе, затем я его закрываю, прорисовываю стрелку до центра зрачка. Ватной палочкой подкорректировала и наношу тени на верхние и немного на нижние веки. Пальчиком добавляю бежевый хайлайтер от центра века к внутреннему уголку глаз. Прокрашиваю верхние и нижние реснички термостойкой тушью. И вот таким нюдовым карандашом прорисовываю контур губ. Поверх наношу матовую нюдовую помаду. И так как у меня на глазах есть немного хайлайтера, то на губы тоже бы не помешало добавить чуточку блеска. И вот дошла очередь до волос. Использую утюжок Babyliss. Верхние волосы заколола, расческой подхватываю пряди и утюжком загибаю волосы вовнутрь. Я это делаю для того, чтобы нижние волосы не торчали прямыми палками и смотрелись гармонично с общей массой волос. Постепенно поднимаясь вверх, прядь за прядью, вот таким образом я буду создавать вот такие текстурные локоны по всей голове. Здесь я использую сахарный спрей. Это такой текстурирующий стайлинг. Сейчас он, к сожалению, не выпускается, но вы можете использовать любой сухой текстурирующий спрей, либо даже эластичный или сухой лак. Я закончила укладку, и вот такая прическа у меня получилась на моих тонких, не густых, прямых волосах. Воздушная, послушная, объемная.
В течение дня можно расчесывать, ничего не ломается. Снова взбила руками, и все вернулось на круги своя. Как видите, волосы выглядят чистыми, воздушными, визуально густыми. На ощупь они немного жесткие. Это огромный плюс для мягких волос. Как вам такой способ моей укладки? Пишите в комментариях, а также подписывайтесь, ставьте лайки и до новых встреч.